Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, в песне аккордов всего 4. Мы ставим HM, потом HM с басовой A, G и FDS. Итак, ставим HM, это барре на втором ладу. На второй струне зажимаем третий лад, на третьей и четвертой струне четвертый лад. Играем такой перебор. Пятую, потом четвертую, потом вторую и третью вместе, и опять четвертую, и потом опять пятую. То есть вот все вместе получается вот так. Пятая, четвертая, вторая, третья вместе и обратно, четвертая, пятая. Теперь мы играем все то же самое, только мы убираем барре и играем пятую уже открытую. Если оба аккорда склеить, получается вот так. Идем дальше. Тут мы зажимаем, это у нас аккорд G идет, на шестой струне третий лад и на второй струне второй лад. Играем шестую, четвертую, вторую, третью. И в конце четвертую. Получается вот такой аккорд. Все, если три аккорда склеить, выходит вот так. Идем дальше. Последний у нас аккорд остался. Мы ставим FDS. Это барре на втором ладу. На третьей струне третий лад зажимаем. На четвертой струне мы зажимаем четвертый лад. Мизинец у нас остается пока открытым пальцем, ну, ничего пока не делает. А, ну, мы, в принципе, вот поставили этот аккорд, сам как выглядит. И теперь мы еще мизинец ставим на третьей струне четвертый лад. Тут мы играем шестую и третью вместе, потом четвертую, потом опять третью. Получилось вот так. Сейчас сам вспомню. Вот. То есть мы играем. Давайте еще раз. Вот мы поставили вот этот аккорд. Играем шестую и третью вместе. Потом четвертую. Потом опять третью. Теперь мы убираем мизинец. Убрали мизинец, и тут мы играем шестую и третью вместе, потом четвертую, потом играем первую струну, и потом вторую струну. То есть получается вот так. Давайте еще раз помедленнее. И начинаем заново. Вот вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.